В Писании сказано, такие, знаете, риторические вопросы есть. Может ли Барс изменить свою шкуру? Ну, то есть свою природу? Нет, не может. Не может, у него нет возможности. А человек может. Конечно, на человека много что влияет. Обстоятельства, окружение. Все это влияет на человека, но это, знаете, не прямая связь. Ты можешь быть среди развращенных людей, но оставаться праведником. А можешь, наоборот, среди праведников слететь.